Добрый день. Начнем городскую оперативку. Василий Вениаминович в командировке. Вот, я обращу немножко внимания по поводу 3 декабря, вернемся, по поводу, скажем так, инициативной группы, которая проводила, скажем так, коммунальный митинг вот, на сегодняшний момент. Инициативная группа так и не подала свои предложения вот. и замечания, и пропозиции, так сказать, по поводу того, что, как они видят а, наше коммунальное предприятие в ЖЭУ, вот и не дали предложения, пока по состоянию на сегодняшний день не дали свои предложения как ре, реформировать, реорганизовать наше коммунальное предприятие и, скажем так, не дали предложения о том, как повысить его эффективность работы и качество предоставляемых услуг. Ну, я думаю, что основной больной вопрос это тарифы за коммунальные услуги. Это как приоритетный вопрос. Вот, поэтому мы выступаем с таким предложением. То есть, со среды будет надана информация по ЖЭКу номер 2, вот, где будут проводиться встречи с инициативными группами нашего города, которые, ну, от которых мы бы хотели услышать и увидеть их конкретные предложения в перечне предоставляемых услуг. Вот, ну и, скажем так, свои видения в том, как нам реорганизовать в, ЖЭО, в плане того, чтобы повысить его эффективность работы и, скажем так, повысить качество предоставляемых услуг. Поэтому будет проводиться такая работа, и я все-таки прошу жителей города Желтой Воды организовать инициативные группы по домам для того, чтобы можно было собрать эту информацию, проанализировать и принять, скажем так, справедливое и правильное решение в плане формирования тарифа за коммунальные услуги и, опять же, уточнить и согласовать перечень надаваемых услуг согласно нашего действующего законодательства. Вот. Хотелось бы обратить внимание на то, чтобы люди, которые, скажем так, инициировали эту, скажем так, акцию, хотелось бы для того, чтобы они, скажем так, выступали не с целью эмоций, вот, а с целью какого-то конструктивного диалога и для того, чтобы в нашем городе Желтой Воды стало качественнее жизнь. И, в принципе, каждый житель «Желтых вод» почувствовал изменения в подаваемых услугах. Вот. Ну, в принципе, вот на этом я хотел бы, скажем так, свое выступление в плане того, что видение этой ситуации закончить. Я представляю предприятие ДПНТЦ «Корок». У нас идет задержка сейчас на целый месяц по бюджетной программе мы не получили деньги, а электроэнергию мы проплачиваем через бюджетную программу. Вот на сегодняшний день, 9 числа, мы не можем проплатить. Мы там написали гарантийное письмо, но э, эти службы не реагируют на эти гарантийные письма. Мы так вот из-за этого, значит, можем сорвать. Э, годовую программу, и вот 70 человек тоже выйдут вот сюда и будут кричать, дайте нам электроэнергию. Но ну нельзя же, мы целый год нормально платим за электроэнергию, один месяц там или где-то 15 дней не могут же свести на нет годовые показатели, как только предприятия, но и города. Давайте реагировать на это мы на протяжении, но ну, я скажем так, в должности вот чуть больше двух месяцев, скажем так, и столкнулись с этими, с этой проблемой и сталкиваемся ежедневно, ну как минимум два раза в неделю. То есть это касается и водоканала и и, и вот уже сейчас касается Агара, но это касается и милиции, и УПСЗН, ну, всех, всех предприятий, которые, скажем так, потребляют электроэнергию. Да, есть моменты, которые, ну, не зависят от нас, но мы делаем все для того, чтобы обеспечить электроэнергией в город. Добрый день. Уважаемый Анатолий Николаевич, уважаемые присутствующие, в Желтоводский городской отдел в период с 01.12 по 07.12.14 року до единого облика зарегистрировано 118 заявлений и сообщений различного правонарушения и уголовных также правонарушений. Это одно. Грабеж. 5.12.20.30 житель города Желтоход возвращался домой на улице 50 лет. Двое неустановленных ударом сзади по голове, завладели его, открыто завладели мобильным телефоном. Я продолжу, остановлюсь на грабежах, нами установлен ранее, я докладывал, две недели назад были тоже ряд грабежей, по двум из них в отношении двух женщин установлено ранее судимый, сейчас ведется следствие, он задержит порядке 208. -й. Криминального кодекса Украины. Идет следствие. Также зарегистрировано 18 краж. По кражам я остановлюсь. Нами также установлен гражданин, который терроризировал, я даже так назову это слово, от улицы Франко до улицы Маяковского кражами кабельной продукции. В пределах сейчас идет следствие, опять же, задержан он так же по в порядке статьи 208 Криминального кодекса Украины. Около 15 эпизодов, то есть он 15 дней выходил и совершал, причинял ущерб по телекому, интернет не работал. И также продолжается у нас мошенничество. Я уже неоднократно выступал, уважаемые жители города Желтых Вод. Не перечисляйте никакие деньги за предоставление, как бы сказать, представляется милиция и ваш, ваши родственники попали в какую-то неприятную ситуацию, ДТП, мошенничество, кражи какие-то там. Не перечисляйте никуда деньги. Позвоните, установите, где ваши родственники сначала. Также было у нами незаконный оборот оружия, 4 факта выявлено, зарегистрировано телесное повреждение, 5, внезапная смерть, 16, семейные ссоры, 5, хранение наркотиков, 1, мелкое хулиганство, 2, ДТП без травм, 2 пожара, другие события, 47 заявлений составлено 11 административных протоколов за этот период, ну и внесено, внесено, внесено до единого реестру все вышеперечисленные преступления, которые я сказал, кражи, мошенничество. Александр Владимирович, мне к вам такая <клес> просьба и поручение для того, что у нас получается на той неделе вырезались кабеля, вот на этой неделе вот сейчас есть информация о том, что начались похищаться люки колодцев, крышки люков. Вот, в принципе ну, я думаю, что необходимо все-таки поработать с нашими приемными пунктами, которые принимают эту кабельную продукцию, принимают эти люки, вот, они же ну, понимают о том что откуда этот проис, происходит и почему я думаю что ну скажем так проблема за, заложена в, в этом то есть если начать скажем так активную работу с этими скажем так приемными пунктами, я думаю что когда принимать его не будут то в принципе его и смысла нету и воровать и скажем наносить ущерб тем же, тем же жителям города Желтой Воды, которые пользуются интернетом, вот, которые могут попасть, провалиться в, в колодец, не дай бог, если еще канализационный, то это еще будет с летальным исходом. Вот, поэтому я думаю, что нужно как-то ну, повысить профилактическую работу в этом направлении. Я не буду повторяться, ведется следствие, дальше проведем там свои мероприятия. Уважаемые присутствующие, прошлая неделя была достаточно насыщена и событиями, и праздниками. Для медиков это тоже большая работа. Ну, у нас по в связи с снижением температуры, вроде бы как и трошки краще температура, но тем не менее респираторные заболевания за прошлую неделю увеличились в общем на 44%, у детей в полтора раза, а у взрослых на 30%. То есть достаточно высокая заболеваемость с респираторными инфекциями. Гриппа ни одного не зарегистрирована, случаи не тяжелые. При обращении... Из зоны АТО обслужено у нас 10 граждан, это переселенцы, из них 8 взрослых, двое детей. В стационаре на данный момент находится у нас двое взрослых, один из них в неврологическом отделении, это непосредственно участник боевых действий, который находился, находится у нас на реабилитации. И находилось двое детей, один в детском отделении, один в травматологии. Из травматологии ребенок уже выписан. Мы участвовали в празднике и в музее, вручили нашим инвалидам 22 слуховых аппарата, которые мы купили за бюджетные деньги. Собственно, очередь, которая у нас была участников боевых событий по слуховым аппаратам, у нас уже очереди нет. Всего у нас находится 2384 человека на учете взрослых по инвалидности. Из них работающих 954, это рабочего, общем возраста. Детей у нас 165. За этот год у нас взято на инвалидность детей 14 человек. И хотела ответить на вопрос, у меня был депутатский вопрос после сессии, по поводу обслуживания населения совхоза и водобуда, чтобы переместить их во взрослую поликлинику. Они у нас перемещены. У нас один день Павлова принимает в совхозе в среду, Остальные все дни мы переместили в поликлинику номер два. Ну, на вопрос депутата, он говорит, нет, неправда, уже не может быть. Перепроверила, действительно, она у нас, вот мы переместили когда клинику семейной медицины сюда. У нас сейчас там, у нас принимало сначала два врача, Бондики Павлова, а сейчас там у нас принимают четыре врача. У нас сейчас там и Бондик, и Павлова, и э, Воронченко, вот, и еще, еще один кто-то из врачей тоже перешел туда еще. В общем-то, четыре врача уже принимают в поликлинике номер два. У нас пока там мобильного телефона нет, только возрослое, но, надеюсь, мы туда тоже, мобильный телефон, для того, чтобы совхоз мог тоже туда звонить. И по больничным листам. К сожалению, ситуация не изменилась, и вы видели вчера тоже по телевидению, на, по центральному, э, во всеуслышание, то у нас очень много звонков, вроде бы как только мы одни. Неправда, и Днепропетровская, и Запорожская, и Донецкая, и Харьковская область, и Киевская точно так же, как и мы, не имеют больничных листов. И э, еще одно, наша, так сказать, предвыборная кампания закончилась, в которой пришлось мне так участвовать, да, вроде бы как подписан контракт в медсанчасти с э, м, Минздравом, но теперь я уже без ВО, теперь я уже начальник медсанчасти, да, ну, э, да. С чем у вас сердечно поздравляю. Спасибо населению. Как говорится, это не карьера, это большой кредит доверия. Его надо получить, теперь его надо еще и удержать. Да? Поэтому будем стараться работать. Но обиднее было всего, что при подписании контракта вроде бы должно было быть собеседование. Хотелось рассказать о причинах о наших всех проблемах в медсанчасти. Но не, нам было не до нас. Это не на экран. Да? Вот. Там сейчас тоже смены. Вы знаете, что у нас новый министр. Он обещал 4 числа, в общем-то, рассказать, тех реформах, которые он будет проводить. Ну, озвучил пока два направления, третье, что касается э, страховой медицины, но пока ушел в сторону, потому что, к сожалению, э, Украина еще не готова, хотя это было бы очень хорошо, конечно. Но обещает на этой неделе рассказать всю реформу этапы. Ну, будем смотреть, куда будем двигаться. Поэтому будем работать.